Клинка, стража издалека, захотели дать пинка. Эцио хочет спать, надо пипи, так сказать. Долго он не может ждать, туалет идут все искать. Снег идет, видим знак ассасинов. Зимой как раз сезон мандаринов. Вот затемнение свет, я с книгой плыву. Надеюсь, что корабль не заблюю. Иду я долго прямо по пустыне. Отличный есть обзор на вершине. Синхронизация, мне очень страшно. Дошел я наконец, узнать мне важно. То стрела в плечо попал, Эцио пока не знал. Тамплиер его тут ждал, на морозе он дышал. Взял стрелу, рукой сломал, ты его бы порешал. Только он солдат позвал, от испуга плащ упал. Подпрыгнул слоумо, перевернулся, в грудь ударил, сделал перекат, с другим столкнулся. Попал по глотке, врезал прямо в живот, меч взял долг, блокирую им удар, убил себя, идиот. Увернулся влево, посмотри, друг, он своего убил, клешни вместо рук. Избил ребят, используя кулаки. Убил себя он сам, а вот и клинки. Пафосно слоумо достал, всех как ассасин решал. Понять белым ты узнал, это жаль, ты и шагал. Шел сказать ему привет, твой клинок сломали, нет. Ты упал как старый дед, окружили твари свет. Лысый устал ждать, Эцио не хочет спать. Не сумели удержать, вырвался все мечи, с копьями достали, босс показал рукой, что подняться. Крупный план, он очень злой, капюшон не тронет твой. Просто медленно иди, чтоб толкнули позади. А снег идет, и Альтаир с тобой здесь. И ностальгии прет, сюжет я вспомнил весь. Пускай их слишком много, хоть ты один. Тебе еще не конец, ведь ты ассасин. Можешь пытать, можешь побить, можешь не дать нормально отлить. Но если ты снял капюшон с меня, то я заколю клинком тебя. Врезал в рожу от души, в узел горло завяжи. Брось веревку, поспеши, прыжок веры соверши. Не назвать это прыжком, полетел вниз прямиком. Хоть и вырвался с трудом, повторишь на бис потом. Капюшон накинул свой, доказал, что ты крутой. Хоть немного и седой в Assassin's Creed Revelations.